Привет, привет! Привет, привет! Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, Всем привет, ребят, с вами я София. Вы на канале София, и сегодня я покажу, что может делать новый робот-пылесос. Он может пылесосить, мыть полы и заезжать домой. Он с такими щеточками нам сейчас пылесосит. И еще у него есть специальный кит, который вообще... Ребята, а это и есть, кстати, вот этот пультик. Вот, например, вот это вот, если мы нажмем сюда, он поедет сюда. Вот. Давайте попробуем. Давайте прямо он поедет. Вот, я нажимаю на кнопку прямо, и он должен поехать. Но только он не хочет. Давайте нажмем назад. Вот сюда едем. А вот эта вот штучка, получается, время. Это ехать домой, ну, на зарядку. Этого пиратика очень сильно боится. Вот это вот я не знаю, что такое. Вот это, наверное, время ставить его. Вот это вот я тоже не знаю, а это управляется. Вот это вот пылесос такой. Большой. И он еще может мыть полы и пылесосить. Ребята, я не хвастаюсь, это реально такой классный пылесос, и он реально может мыть полы. Да, пиратик? Передай что-нибудь моим подписчикам привет. Не хочешь? Вот другой пылесос. Ну, такое короткое видео у меня получилось. Я вам хотела показать свой робот-пылесос. Что он, вот, какой вообще у меня, и он, что у меня вообще есть. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, скоро встреч, пока-пока. Он реально поворачивает. Ты направляешь? Да. Он реально поворачивает. Отправь его в ванну. Не-не-не, иди сюда, в ванну, иди, давай. Нет. Да, молодец. Вот, надо управлять пылесосом. Нет, иди сюда в ванну. Иди к пиратику, который тебя боится. Ну-ка. Ребята, я такая лохматая. Почему? Потому что я только встала еще, и я даже не причесывалась и даже не ела. А решила заснять видео только вам. Поэтому извините. Боже мой, я его уже боюсь. Пиратик его вообще боится очень сильно, да, пиратик? Ну, пусть он пылесосит, ладно. Всем пока-пока. Куда? Ребята, всем пока-пока.